Будем подсоединять буржуечку к печной трубе. Смачиваем кирпич для того, чтобы была лучше адгезия, то есть сцепление раствора с кирпичом. Вот, что у нас происходит? То есть мы разметили под трубу кирпичи, вынули их, выпилили аккуратненько и обратно вставили. Сейчас у нас достаточно аккуратное отверстие под трубу и минимум пыли. Минимум пыли. Можно делать коронкой, но коронка есть как бы такие моменты. Во-первых, пыли может быть много. Если смачивать, то здесь будет грязи много. Поэтому решили сделать таким образом. Ну что же, вот у нас установлена буржуечка. Пока без кронштейна. На будущее кронштейн будет поставлен. С помощью 45-х углов подвели куда надо. Здесь кажется, что он упирается. На самом деле все это зазоры есть. Этого достаточно вполне. Поставили, что правильно, дополнительно стартовый чугунный радиатор, который будет дополнительно оставлять тепло в помещении. Здесь внутри устанавливается отбойник от огня. Это нужно обязательно делать. Вот так выглядит. Во всех буржуйках он есть. Соответственно, здесь у нас поддончик под угли, колосничок и чугунная такая решеточка. Ну, она не обязательно, но желательно для того, чтобы не вывалились угли. То есть такая тип печи. Здесь, как вы видите, двери оборудованы решеточками. И здесь это решеточки поддувальные для того, чтобы делать воздушную отсечку холодным воздухом от стекла, чтобы оно меньше коптилось. В целом тут какого-то отдельного поддувала в данной конструкции не предусмотрено, поэтому, ну, по сути, вот это все и будет работать как поддувало. Человек продает масло, заказывайте. Кстати, масло холодного отжима для здоровья, кому надо, вот я сразу предупреждаю, можете обращаться, я вас соединю. Наш заказчик занимается здоровым образом жизни, поэтому рекомендую. Сам люблю это дело. Вот он, процесс пошел.